Очень приятно работать, конечно, настоящих мужчин уже, которые не спорят, не орут, у которых пинать не надо. А самое главное, адекватное. то есть можно работать, абсолютно можно. Но знаете, почему-то я как-то себя даже счастливой посчитала, думаю, у нас все-таки вопросов-то поменьше. Вот абсолютно, действительно, поменьше. Но я считаю, тут же опять моему производству повезло, потому что я всегда стояла на их стороне потому что я оттуда вышла, и мне в этом отношении легче. Поэтому этим семинаром я доказала, что в принципе-то я иду правильно. И надо это, чтобы другие поняли. Но вот для себя подчеркнула такую особенность. Все-таки, вот, ну, наверное, меня сейчас все коллеги поддержат. Цель единая у нас есть. по СМК у нас цель единая есть. То есть выпуск доброкачественной винтами способной продукции. Она у нас есть. У каждого подразделения есть более мелкие там цели, они тоже есть. Но все-таки пока производства и все остальные участники этой цепочки не будут зависеть от плана, все будет вот так. Вот когда будет сколько мы выпустили, столько все и получили. Вот проблем тогда не будет. Включая абсолютно... Да. Да не от плана, план вот такой, от выпуска, выпуска. продукции. Да. Да. да, план То есть даже же лаборатория, я вот сколько бьюсь с ней, вот до сих пор до них, нет. но если мы встанем, ну что вы анализировать-то будете? Почему у вас-то премия? Мои не сделали по ремонту оборудования. Но вы-то почему премию получаете? Ну что, больше анализов сделали? Да нет. То есть вот это у меня причем. Вот, вот я считаю, что вот... И еще вот записала. Значит, что все-таки правильной дорогой мы идем. Вот. Производство, вот я говорю, обещаю всем, что буду дальше поддерживать, потому что все-таки я считаю это правильно. И, Единую цель, может быть, все-таки вот говорю, почему я ее веду, должна быть она измерима, да? Это, конечно, великие слова, да, что выпуск там качественный, но цель-то должна быть измеримой. Вот поэтому, осязаем, да, осязаем поэтому все-таки надо зарезать на цифры, это на план. Это на план. Это цифры, То есть мы все говорим, да, у нас продукция, я вот говорю, Олега поддерживаю вас, мы все хвалим, ну, потому что мы так с вами созданы, ну как мы будем работать на этом предприятии? Нет, конечно, для этого нас, наверное, и держат, и деньги нам хватит, чтобы мы их хвалили. Но чтобы мы еще то лучше это делали, все-таки нас надо тоже вот циферки какие-то связывать. Ну, вот это мое. Вот у нас сейчас не получилось. Все-таки людей я поддерживаю, а вот с руководством у нас пока. Ну, говорю, опять же, мне здесь немножко посложнее, потому что... Ну, я так же, как и рабочий, я наемный работник. А Сегодня нет. меня могут любить за Все начальников будет. работают, Таня, в государственных Здесь, здесь никого нету. А здесь все не у вообще хозяин есть. Так у нас хозяин, наш хозяин завода сидит ну. генеральным директором в нашем ну, ну, что что а на рядышком сидит? вот А нам все Мы все проще. наемные генеральные директоры. Ну, ну, да, да. понятно. Поэтому еще раз спасибо. Вот, приезжайте. Я так думаю, если списаться, в принципе, можно. Но я говорю, что ну, недели две надо будет пропускать. Скажите, Пока... под забором. Нет, в принципе, у меня территория очень маленькая, можно это все посмотреть. Но вот если вы хотите видеть вот эти все маркировочки, у меня это все можно посмотреть. Вот. Но вам может не понравиться, потому что это у меня все как в больнице. То есть вот эти блоки и все это вот. Пищевикам понравится. Ну, наверное, да. Конечно, бы на Балтик интереснее было. Да. Да. Да, я еще раз говорю. А на мясокомбинат еще лучше. Я сказал, все в Челябинск. Понятно. Спасибо. Замечательно.